У нас у гостях майстриня Катерина Скомаровська. Сьогодні будемо малювати. Катя, доброго дня. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про техніку, яку сьогодні будемо малювати. Сьогодні ми будемо малювати в техніці точечна живопись. Це одна з різновидностей живописи, просто вона буде більш декоративна. Зараз, на даний момент, це стало дуже популярною. Тобто молоді художники, також звісно, починають пробовать такую технику, как и на холсте, так и на предметах быта. То есть очень легко можно украшать керамику, то есть посуду. Точно так же вот мы можем увидеть блокноты, телефоны, да все что угодно, на что хват... фантазии хватит. Можно даже и футболки. И это достаточно складно. То есть каждый да. сможет это сделать. Да. Почему оно идет точечным? То есть название идет, это название идет техника. То есть мы рисуем точками. Точки могут быть разных размеров, могут быть разных цветов, могут быть точно так же используются и то есть по количеству. То есть чем больше точек, мы можем делать более яркий цвет и более насыщенный, чем меньше цвет, то есть более такой раздробленный. То есть можем попробовать. Сегодня мы попробуем нарисовать на магнитиках. То есть небольшие такие картинки. Заранее мы прорисовываем на них карандашом картинку приблизительно, какую мы хотим. То есть вот Даша тебе тоже я заготовила небольшую. Я буду зирочку работать. Да, а у меня будет такая более украинская тематика. Так. так, у меня это так? Да. Как на первый раз. Так, ну для начала что? То есть у нас вот есть картинка, да? Мы берем контур. Контур у нас акриловый. То есть его используют, в принципе, все они разные разновидности. Есть как универсальный для любой поверхности, есть для стекла, для ткани. То есть это нужно узнавать. Точно так же можно использовать обычный акрил, да даже гуашь. Все зависит от поверхности. На данный момент это у нас идет как пластик, у нас магнит. Мы берем акрил, для для у нас. Берем, открываем крышечки, они у нас тут очень удобные, потому что они у нас как идут, как шприцы, то есть тоненькие, тоненькие. удобные да, точечки. И начинаем рисовать аккуратненькими, принадавливая точечками. И по контуру мы ставим крапочки, так? Да, да, да. Так да. что мы назирочка берем жесткий? Да. То есть сначала мы обводим, то есть сам ага. контур, чтобы у нас получилась интересная какая-нибудь картинка. То есть, а потом уже будем наполнять где-то насыщеннее более, где-то более, наоборот, послабее. Обводим, ставим крапочки по контуру. Они должны быть чи тоненькие, чи более, смотри, если использовать более такие жирненькие, они напоминают нас даже как бусинки. Но вот если посмотреть на, на работах, оно засыхает, получается, такие интересные эффекты, как объемные. интересно. Точно так же можно и... То есть это, если твое желание есть, ты можешь сделать и не такие сильно жирные. Но, мне кажется, она интереснее смотрится, если жирная. Так треба ще намахатися, чтобы они усі были одинаковыми. Да, чем они более одинаковые, тем оно смотрится более эстетичнее и красивее. В дальнейшем мы можем потом посмотреть, где-то сделать толще, может где-то может уменьшить. То есть мы можем еще и додать еще, да? Да, да. Сейчас вот мы используем пока одним цветом. Желательно начинаем либо сверху с левой стороны, либо из середины, чтобы не нарушить композицию и потом рисунок рукой не стереть. Если у нас не вышла какая-то крапочка, она разбазилась, она негарна, можно стирать и понадобиться. Можно, ну, конечно, аккуратненько, для этого мы используем либо салфетки, либо просто можем, как говорится, использовать это пятно потом для себя в свою пользу. Она тогда, тогда может даже оказаться интереснее, будет более индивидуальный подход для картинки и что-то новенькое. То есть это у нас более техника для индивидуального использования, то есть мы можем не просто картинки какие-то там нарисовать, а декоративно придумать что-то интересное, что-то со своим. Смотрите. да. Еще до промишку, крапочками, які він має бути. А, тут э, на самом деле все зависит от своего желания. То есть вот мы сейчас смотри, могу показать. Вот мы используем пока вот приблизительно небольшое расстояние, а потом мы с тобой. Позже нашим глядачам. Да. Ось так мая выглядит и малюнок. Да. Такий не дуже щільний, але все ж таки має проглядатися саме лінія. Да. Так, поки обводимо нашу картинку. Це лише перший етап. Потім ми будемо заповнювати. Колером, как я разумею, так? Да. Выбираем, то есть, колер, либо там другие добавляем. То есть, мы можем, допустим, чередовать. То есть, доп вот ты сейчас делаешь контур желтого, да? Mm -hmm. Дальше ты, допустим, сразу же в линии, вряд начнешь там, допустим, переходик брать, потом взять у меня, допустим, красный цвет, да? То есть, mm -hmm. желтого красный, потом в синий, потом в зеленый. И оно такое получится интересный переходик. И вроде как бы цвета тут не мешаются, но они совпадают друг с другом рядом, вместе на, на одной поверхности, на Інічений такий перехід получается. Це так. має бути ось як на цій тарілці. Вона дуже щільно вкрита крапочками так. і за рахунок цього в нас є малюнок, який проглядається. А чи можна користуватися таким посудом? Можно в принципе, ну если сверху покрыть, то есть мы, тут уже желание. Если вы хотите в дальнейшем пользоваться, лучше покрыть лаком. Но на самом деле я бы лучше бы не использовала, потому что как бы все-таки это же красивая вещь, хочется лучше, чтобы она на видном месте стояла, чем ну, там не знаю, там вилочкой ее царапать и испортить свой труд. Ну мы продолжим, оставить этой чтобы еще показать и наступные этапы. Сколько будет высыхать фарма? На самом деле, эта акриловая краска, она очень быстро высыхает. То есть ей, допустим, нужно буквально максимум час, и она высохнет. То есть, чем у нас более жирнее точка, тем она дольше высыхает. Но в то же время, то есть даже если самая жирная, она вы... за час она вполне быстро высохнет. В дальнейшем после того, как мы можем мы сделаем свою работу, ее можно зафиксировать лаком, можно не зафиксировать. Если вы хотите эффект глянца, то лучше зафиксировать. Яким лаком? Для них а, просто вскрыты. Можно даже и попробовать. Если нет другого, есть профессиональные то есть для поверхности, для пластика, для металла, для керамики. То есть в художественных салонах, в принципе, можно это приобрести. А если работа такая маленькая, можно да. и ты еще есть дома. Конечно. Такую технику, вот я уже говорила ранее, можно применять даже в оформлении одежды. То есть это будет тоже интересно. То есть сейчас делают принты всякие интересные, рисуют от руки. А вот, допустим, источечная живописи я, допустим, у нас в городе мало видела, но это будет вот индивидуально, интересно и что-то новое. И ваши друзья сами захотят попробовать такую же технику у себя на футболке. Если мы будем расписывать одяг, мы можем взять такие же сами фарбы. Да. Есть есть специальный, то есть либо обычный акрил, либо о, идет Конкретно именно для ткани. То есть, в принципе, подходит. То есть, единственное, там все зависит от качества краски. То есть, если краска будет там не предназначена, естественно, она может просто после какой-нибудь стирки смыться. Но обычный акрил, в основном, он приспособлен и для ткани. То есть, люди же используют его и на холсте рисуют, поэтому он подойдет легко. Восьмая зирочка уже моя контур. Да. Что треба работать далее? Далее можно, смотри, можно сделать еще в один ряд такого же цвета, или, допустим, взять и использовать другую. Можем сделать патриотическую, использовать синий, то есть сделать следующий узор. И там, в середине, так? Да, в середине. Можно точно так же, использовать с помощью контуров, рисовать дальше узора. Вот я могу показать приблизительно, как это будет выглядеть. Вот я возьму зеленый. Добре, а пока я буду ставить и крапочку. Да, не забываем закрывать колпачки после того, как использовать. А то у нас красочка, она быстро засохнет. И потом будет плохо. Вот, у меня, допустим, я тоже, опять же, штучками могу использовать узоры просто так, даже не нарисованные, какие мне хочется использовать. Где-то, может, я продлю линию. То есть, в принципе, это тоже можно, почему бы и нет. Если крапочки поставить достаточно сильно, то, такая, такое выражение, что зеречка у нас заполнена. Да, заполнена. И самое интересное, вот это главное, еще даже подклад под самую краску. То есть, если у нас магнитик используем, то есть черный цвет. То есть, я заранее его покрасила, чтобы нам было удобнее, и мы видим, как прям звездочка парковали. светится. Так. Засветилась. Разумею. А как треба готувати такий магнитик? Якщо хтось купує в магазині, як його готувати до такої обробки? Ну, есть уже вполне готовые, то есть магнитики, которые уже, ну, идут отдельно магнитик, отдельно досточку, приклеить ее на обычный суперклей, и просто акрилом нужного цвета, то есть не обязательно это черный, это может быть и красный, и желтый, какого в принципе захочет человек использовать цвет, и покрыть его сверху ну, краской, то есть так именно, чтобы полностью одним цветом, чтобы не было разводов видно, а оно высохнет, и после этого можно использовать для любого рисунка то есть у меня допустим это идет как пластика то есть это уже были готовые пластины вместе с магнитом и единственное я их прокрасила в нужный мне цвет то есть их для сбора не нужно было а есть такие уже готовые в принципе для использования вот так, такой другой шар выходит его не так пометно на черном ничего мы можем сделать еще один слой из синего Потом еще раз опять чередовать, добавить желтый. То есть а, в такой технике можно использовать, в принципе, несколько цветов. Но иногда это будет смотреться как-то наляписто, ну, надо знать меру. А лучше, конечно, использовать, чтобы использовалось максимум 2-3 цвета. но тогда будет смотреться, потому что у нас уже, в принципе, есть уже основа цвет, и это уже добавляет цветность. То есть у нас уже три картинки да, цвета – черный, желтый и синий. Так, почему бы нам ещё раз не использовать жёлтий и синій і більше не додавайте. Да, ну, буде цікавіше, як-то і іменно грамотно виконано. Так, треба ще з естетичної точки зору обов'язково дивитися. Але ось, наприклад, у нас є тут чотири да. кольори, да? Тут також на чорному. Ось така рамка для будь чого? Для світлини, для от картинки, так? так? Ну, тут да, тут использовано несколько, но тут было задумывалось как небольшой переход. То есть, если присмотреть, как радуга, да, то есть угу. желтый переходит в красный, с красного переходит в синий, синий переходит в зеленый. То есть так. вот это то, что я говорила, в принципе, можно использовать несколько цветов, а, но тут оно, видишь, оно идет какой-то именно переход. То есть просто можно поставить точки так именно, как не думая, и оно будет теряться. Потому что, А тут ты какой-то узор с точками делаешь, и вроде она как и линия, и вроде она как интересно получается именно цельность. Саме в цьому і вся суть да. такого методу. Є художники, які е, рисують таким методом саме на картинах. Тобто це зараз стало популярно. Навіть да, портрети, мабуть. Так. Да. Ну, просто там вже використовують іменно конкретно э, е, більш плотність нанесення точок. І воно красиво. Тобто, чим більше ближній план, чим менше там, Дальний план как-то это, ну, именно играет формами и цветом, и таким образом появляется что-то ближе, что-то дальше. Исправди, зирочка наша уже засяяла. после третьего шара тут кропачок. Сколько таких шариков? Мы будем их не полностью зафарбовывать? Можем оставить модельку. серединку. Можем допустим пропустить один ряд и сделать только серединку там, из, чтобы она засветилась именно серединкой. Можем в принципе так оставить. Можно добавить какие-то узоры по краям, то есть, чтобы интересно там было. Хотя в принципе, если сама видишь, уже интересно смотрится и так. так. Тем более приятно, всегда же приятно, когда выполняешь все своими руками, чем купленное. Навіть зараз хендмейд ціниться набагато більше, ніж якісь фабричні речі. І це дійсно так і має бути. Бо в цих речах ще й душа людини. Да. Особливо, якщо ми виготовляємо подарунок для когось конкретно, тепер ми можемо додати, так, там де в нас не вийшла крапочка, трошечки додати кольор. Да, Ха -ха. можем добавить колер, можем там, можно даже, то есть не обязательно, то есть можем ты используешь точки, можем также добавить туда и сами узоры, то есть это в принципе, то есть никто не запрещает, это же идет твое, твое творчество, то есть ты хочешь добавить узор, пожалуйста, почему бы и нет, то есть вот я вот добавлю, смотри, уже одной линии сверху раз, А можна такий малюнок ще переводити на тканину. Так, от, наприклад, ми потренувалися на шматочку паперу, а потім ми його перекладаємо або на тарілку, або на футболку, або ще. Так, да, то потренуєшся на, на футболку, ну на, на, господи, на, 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 на шматочку, на шматочку да, потренуватися, який ты хочешь рисунок, в принципі, как ты это видишь. Потом переносишь рисунок, либо ты уже карандашом, либо как трафаретом на бумагу. И начинаешь, ну, желательно натянуть эту бумагу, э, ткань, чтобы она тебе было удобно, комфортно для поверхности рисовать. И дальше начинаешь контурами делать именно точки. Оно подсохнет и будет интересно использоваться потом в быту эта футболка. Так, в выходят такие сердечки, так, такие квиты, казкови. Да. Ми можемо придумати ще й символіку будь-якої роботи. Наприклад, кольори, так, якщо ми подаруємо комусь, і в нас там є і червоний, і зелений, зелений символ життя, червоний кохання, ось таке романтичне поєднання. Да. Можемо навіть на День Святого Валентина такі інтересні валентинки зробити. Я думаю, в магазинах редкості не стіні. Ну и точно так же можно использовать, вот я же говорила, э, расписывать посуду. То есть, вот допустим, тарелку это как бы более декоративный элемент, а вот чайник, в принципе, легко можно использовать. Точно так же чашку, и потом на подарок, сервис. почему бы нет. Так, замечательно, не пошкодится, если мы будем заваривать чай. Нет, не пошкодится. Снова зелененькие крапочки, это mm уже -hmm. уява майстрыни. Путяк, Да. То есть, то есть, как бы, картинка изначально есть какая-то, то есть можно выполнять полностью, рисовать по той картинке, которую ты заранее придумал. Ну, ну, понимаете, как бы ну, кап капелька не так капнула, растеклась, и можно просто из нее потом сделать другой какой-то узор, и она тоже будет смотреться неплохо. То есть все рождается в процессе. Да, на неповторность, какая-то дастся работе, если что-то не так, как планировалось. Да. І, до речі, дуже така техніка, якщо мало часу, наприклад, на роботу, можна зробити і за пів години, і за 20 хвилин, як у нас от виходить ось такі да. магнити. Така техніка, що дуже хорошо, допустимо, для розвитку моторики рук дітей, тому що так ти концентрація, успокаиваєш свої нерви, то. Есть То есть попробовать эту точку, чтобы она еще одинаковая, точно получилась рядом, чтобы не затекли, там, либо больше не получились. Даже нужна концентрация внимания на это. Поэтому для детей это будет очень интересное занятие. Плюс, получается у них интересная картинка, то есть вроде как бусинками собирают и в то же время как и красками рисуют. Ну вот, вот такая у нас небольшая картинка получилась. В принципе, можно ее еще дорабатывать и дорабатывать. То есть вот так. Это такая модель картинкой, так? Да. Мы ее вот так устроили. Что туда еще можно додать? Вот я бачу там немножечко оливка залишилась. Да. можем мы его будем вытирать? А его домановать? можно, в принципе, и вытереть. Можно, я же говорю, и дорисовывать как угодно. То есть мы можем, то есть у нас используется как красный и зеленый, они более такие по тону, они вроде цвета разные, но по тону они одинаковые. То есть у нас вот черный более консервативный, ну, именно вырывается вперед, если это мы видим. Угу. На черном фоне белый, поэтому можем подрисовать даже вот такие же точечки и тут. опять же трошечки беленького да. зірочки, чи треба требует еще ще доробляти? у нас три хвилинки залишилося. Чи вона вже є готова можно наставити, то есть это я же говорю как тебе хочется угу. можем добавить интересные тоже элементы как, допустим такие у нас честно синий вот сюда помню чтобы на заднем фоне було. такие как-то как узоры угу. что они То мы декоруем полностью весь магнитик. Можно один элемент использовать, можно все задекорировать. То есть можно, как вот видим, здесь практически нет пробелов, то есть чтобы оно было в цвет. То есть именно как зарисовываем именно то место, место именно этим цветом. Мы ставим просто крапочки. Да. Крапочки просто, но разумно. Угу. Так с двух боков. Да, то есть у нас такой для симметрии. Да. Угу. Чуть треба даже в тенька туда, то че уже нормально. Ну, я думаю, на, лучше не будем добавлять у нас как бы центр, у нас звездочка, пусть она горит, а это уже как дополнение. То есть синий у нас более темный, он ближе как к черному, он, конечно, просто отблескивает, да? Угу. Это уже красивый элемент такой получается. Вот такой интересный момент. Ось така зірочка вийшла, і ось такий малюночок. Тут ми комбінували лише два кольори та да. національні. Ну і по і, і чорний. Там у нас багато кольорів тут. У нас уже три: красний, білий, зелений. Тобто, ну в принципі можна додати ще якийсь то там цвіточок, бабочку дорісович. Ну, это вже ж говорю. Как політ фантазії, сколько у вас є? З чого треба починати? От подивилися нас, наші глядачки, і хочуть спробувати. Что нужно сделать? может чашку, или тарелку сперва? Приобрести, ну, как бы будет удобнее приобрести именно контур, потому что, ну, можно использовать, как обычную кисточку и краски, то есть и пробовать на бумаге. Ну, немножко неудобно, но это нужно наловчиться. А таким котром каждый и ребенок сможет попробовать, потому что, я же говорю, это очень удобная насадка, чтобы можно было поставить точечки. То есть приобрести нужные цвета и предмет, который ты хочешь задекорировать. Можно же точно так же и телефоны, заднюю панельку снять и начинать рисовать рисунок. Либо сначала нарисовать там карандашом тот рисунок, который хочет, либо уже узор, который просто у тебя в голове. Це не складно, Катю. Дякую, що ви нам розказали про таку нескладну техніку нашим глядачам. Я дякую, що ви були з нами. Експериментуйте, творіть і залишайтеся з нами. Ми з вами будемо прощатися, проте не перемикайтеся. Прямо зараз для вас дуже цікавий сюжет, де майстриня, де повар буде готувати для вас дуже смачну страву. До побачення! Здравствуйте. Сегодня мы с вами приготовим очень замечательное и необычное блюдо, называется огуречная райта. Мы будем использовать кислое молоко, огурцы, специи. Мы используем горчицу и черную соль, укроп и петрушку. Начнем мы с того, что кислое молоко мы сольем в большую миску, в которой будет помещаться весь наш все наше блюдо. Следующее наше действие для приготовления огуречной райты. Мы избавляем огурцы от ненужных для нас мест и готовим их для натирания. Огурчики готовы. Мы переходим к столику с досточкой. что у нас получилось после натирания огурцов мы складываем наш наше кислое молочко Оп. все и до конца погружаем в молочко у нас остается зелень зелень лучше использовать уже домашнего производства я думаю у каждого на даче есть место где можно вырастить настоящую зелень, которая уже наполнилась весенними витаминами. Самое полезное в нашим блюде это зелень. Зелень нарезана. И теперь эту зелень мы погружаем в кислое молочко. Я думаю, на такое количество молока можно зелени даже немножечко добавить. Она никогда не помешает, поэтому все, что у нас осталось, мы можем дорезать и положить в нашу райпу. Слаживаем все в одно место и всю эту массу постараемся тщательно перемешать. Очень красивый, насыщенный цвет. Добавляем сюда черную соль. Черную соль. Нужно немножечко размять, если она взялась камушками. Так. И горчичный порошочек. Тоже по вкусу, кому как нравится. Если кому-то нравится более с горчинкой, то можно его положить побольше. Постараемся тщательно перемешать все наши ингредиенты, для того, чтобы это превратилось в однородную массу, которая, кстати, обладает потрясающим охлаждающим эффектом что очень актуально в нашу погоду сейчас. Огуречная райта готова. Через минут 10 это можно подавать на стол. Приятного вам всем аппетита!